Все. Ночью все кошки сели, и все философы пьют вино. После, не зная меры, глотают водку, глядят в окно. После идут за пивом, без пива водка и смех, и грех. В общем, живут красиво, из года в год и за веком век. Ночью от точек зрения шумит в ушах и рябит в глазах. Каждый, конечно, гений, актер великий, но не монах. Каждый уже философ, великий медик и педагог. Ночью хватай свой посох, иди по миру, таков итог. Можно, конечно, ночью гулять с блондинкой понад рекой. Можно гулять с брюнетом, молчать вечно, терять покой. Каждый свое находит, а нам остается глотать вино. После, согласно моде, бежать за водкой, глядеть в окно. Можно один напиток глотать всю ночь, не мешать никак. Проще, конечно, пиво, но лучше вермут или коньяк. В общем-то, все уместно, все справедливо, все сходит с рук. Ты все равно профессор, магистр великий любых наук. Можно, конечно, ночью гулять с блондинкой понад рекой. Можно гулять с брюнетом, молчать о вечном, терять покой. Каждый свое находит, а нам остается глотать вино. После, согласно моде, бежать за водкой, глядеть в окно. Сербо-хорватские мотивы, если кто не понял, вдруг случайно. В целом мораль хреново, но стопудово кричи: банзай! Пей свою кока-колу, а лучше пепси, а лучше чай. Будешь и свеж, и добр, читай газетки, не суетись. Утром проснешься бодрым и на работу, и не спастись. Закончится, будем все вместе тут с вами скооперируемся и будем побеждать голубчик. Кто уже слышал эту историю, тот поймет. Сейчас проверим, кто победит. Короче, надо хлопать в нужный момент и не теряться. Поехали. Поехали. Серьезное задание, между прочим. Вы зря так думаете, что это просто хихоньки тут такое. Между прочим, когда мы выступали в детском садике для... Слушай, может, нам надо играть на деньги? Да, мы должны играть, между прочим. Отдай микрофон. В детском садике, да. Здесь я что-то его меня разочаровали прямо. А тут мы так вот проиграли как-то позорно совершенно. Но еще раз, Татьяна Голубчик, замечательная скрипачка.
еще и рождение людей сегодня между всем, да, кто забыл. Танечка, мы тебя поздравляем, замечательно. Мария Булат. Да. Тут не Миля, замечательно. Но у нее сегодня нет и не Миля. И это не Миля. Но у нее много других призов. Спасибо, друзья. Мы с удовольствием с вами сейчас пообщаемся. Про книги. А как это спасибо? Она бис. Она бис. Можно бис, пожалуйста. Но